Приятный мягкий силикон. Щетинки двух видов. Верхние более плотные. Нижние помягче. Силикон приятный на ощупь. Сзади зарядка. Но закрывается. Надеюсь, вода попадать не будет. Включение. Вибрация достаточно сильная. Сейчас потестирую под водой. Вспенивает как бы нормально. Средство наносится экономно. Ощущения по коже, кстати, очень приятные. Щетинки кожу не раздражают, не травмируют. По ощущениям, большие и маленькие щетинки, не различаются особо. По вибрации тоже приятные ощущения. Каких-то неприятных ощущений во время использования я вообще не заметила.